Ты смотришь самые свежие и громкие новости из жизни звезд. Сегодняшняя история та, мимо которой пройти невозможно. Интрига, которую обсуждают тысячи поклонников, подозрения, которые возникли в одно мгновение, фото, которое вызвало бурю эмоций. А за ним реакция, комментарии и правда, о которой заговорили все. Не переключайся. Будет интересно. Подпишись, если хочешь узнавать то, о чем другие только шепчутся. Мы начинаем. Она одна из самых загадочных актрис своего поколения. Умная, сдержанная, красивая, отстраненная от излишнего внимания публики, но в то же время на виду Диана Пожарская. Имя, которое давно ассоциируется с качественным кино, стилем, женственностью и, конечно, с той особой магией, которую она приносит в каждый проект, в каждый образ. Казалось бы, все понятно, все стабильно. Но накануне обычная фотография в Инстаграме вызвала настоящий взрыв в медиапространстве. Снимок, на котором Диана в молочном платье, породил массу вопросов и, как следствие, лавину предположений. Что произошло? Почему поклонники заговорили о самом личном? Что за детали заметили в кадре те, кто следит за каждым шагом актрисы? Платье. Простой наряд, молочный оттенок, струящееся, воздушное, без излишеств. И все бы ничего, если бы не один, казалось бы, незаметный штрих. Оно свободно сидело в области талии. Слишком свободно. И вот тут внимание фанатов оказалось буквально приковано к одному вопросу. Неужели? Возможно ли? Не ждут ли Диана и ее супруг, известный актер Иван Янковский, второго ребенка? Началось все с невинных комментариев. «Какой красивый образ! Очень женственно, ты сияешь!» А уже через пару часов настоящая волна. «А вы не беременны случайно? Есть ли повод для поздравлений? Животик вроде виден». Интернет, как водится, начал делать выводы, сопоставлять фото, искать намеки. И неудивительно. Диана всегда славилась стройной, точёной фигурой. Каждое появление на светском рауте как с обложки. Поэтому любое, даже минимальное отклонение от привычного образа сразу же вызывает спекуляции. И платье, словно подчеркивающее округлившуюся линию живота, дало повод для фантазий. Особенно поклонникам сериала «Отель Элеон», где актриса покорила миллионы своей харизмой и талантом. Все как один начали задаваться вопросом: неужели звездная семья вновь на пороге большого события? Прошло всего несколько часов, и ситуация набрала такие обороты, что молчать стало невозможно. Сегодня, не откладывая, Диана Пожарская сделала то, чего от нее давно ждали. Ответила. Не через прессу, не через продюсеров. Она выбрала самый честный путь. Напрямую к своим подписчикам. Без театра, без драматизма. Спокойно, с юмором, с той самой сдержанностью, за которую ее любят. Новое видео, новое платье. Совсем другой фасон, обтягивающий, в бельевом стиле. Камера фиксирует каждый ракурс, ни одной складки, ни малейшего намека на округлость. И, наконец, подпись, которая расставила все точки над «и». Ветерок ничего не надул. Еще нет. Для самых волнующихся. Сухо, остроумно, честно. И снова Диана в своей привычной манере. Не делать из мухи слона, но и не игнорировать волну интереса. Здесь стоит напомнить, что у 33-летней актрисы и ее супруга Ивана Янковского уже есть сын. Мальчику скоро исполнится 4 года. Малыша зовут Олег. Но и здесь звездная пара оказалась не такой, как многие. Они не устраивали гламурного шоу, не выносили личное на публику. Более того, свадьбу Диана и Иван скрывали целый год. Не было глянца, прессы, фотографов. Торжество прошло тихо, в кругу самых близких. О событии фанаты узнали спустя 12 месяцев. И только потому, что сами супруги решили рассказать об этом в своих блогах. Такой подход – редкость в российском шоу-бизнесе.
И, возможно, именно это подогревает интерес публики. Ведь когда ты ничего не рассказываешь, говорить начинают другие. Диана и Иван сознательно выбрали путь приватности. Мы интроверты, и думаю, что родили еще одного интроверта. Призналась актриса на одном из мероприятий, поясняя, почему не показывает ребенка. И действительно, мальчика никто не видел. Ни на обложках журналов, ни в Инстаграме, ни на премьерах. Пара охраняет свое родительство с трогательной тщательностью. И это не мешает им оставаться одними из самых любимых артистов страны. Пожарская и Янковский, пара, на которую хочется смотреть. Они оба красивы, талантливы, но при этом будто идут вразрез с навязанным образом звездности. Иван, которому сейчас 34, не раз говорил о супруге с таким теплом, с такой глубиной, что вряд ли можно усомниться в искренности этих чувств. Он называет Диану целостной, мудрой, спокойной, подчеркивает ее умение не суетиться, грамотно расставлять приоритеты. «Она не похожа на актрису в привычном понимании», — говорил он. «Смысл жизни не в том, чтобы на тебя смотрели на экране, смысл в другом. И она это понимает». Слушая такие слова, сложно не задуматься, а сколько в этом браке настоящей любви, уважения, понимания. И все же интерес к личной жизни не утихает, потому что до Дианы в жизни Ивана Янковского были другие женщины. Громкие имена, скандальные романы, звездные драмы. Камилла Байсарова, дочь крупного бизнесмена. Алиса Будунова, еще одна красавица из элиты. Вера Кинчева, дочь культового рокера, лидер группы «Алиса». Именно с Верой, по мнению многих, Иван должен был пойти под венец. Их отношения длились почти 6 лет с коротким перерывом. Но в 2020-м все закончилось. Вера кратко объяснила: «Если я счастлива без, то зачем быть?» Это была точкой. Затем была Саша Новикова, дочь Аркадия Новикова, ресторатора и фигуры в светской хронике. Их роман был кратким. Сегодня Саша, жена рэпера Федук. Они живут в Великобритании, воспитывают ребенка и предпочитают держаться подальше от отечественного медиа. Так завершилась эпоха амурных похождений Янковского, и началась новая глава с Дианой. Глава, в которой нет места лишнему, нет места сплетням, истерикам, публичным сценам. Только тихая любовь, только искренность, только семья. И именно поэтому, когда появляется любое двусмысленное фото, люди начинают искать в нем скрытый смысл, потому что от тех, кто ничего не показывает, всегда ждут большего. Но пока что нет, ветерок ничего не надул, Диана не беременна. Это был всего лишь момент, случайный ракурс и, возможно, слишком широкое платье, или тонкий намек на то, что в будущем нас может ждать очередная новость. Кто знает, ведь у такой пары, как Пожарская и Янковский, все происходит не тогда, когда все ждут, а тогда, когда они решают сами. И ты об этом узнаешь первым. Если ты тоже хочешь быть в курсе самых громких новостей, если любишь следить за настоящими историями, не пропускай, подпишись прямо сейчас. Здесь говорят то, о чем другие молчат. Удивительно, как пара, о которой почти ничего не известно в публичной плоскости, может вызывать столько интереса. Ведь все, что касается Дианы и Ивана, по-настоящему укрыто от глаз. Они словно живут в другом измерении, в мире, где важны не лайки и репосты, а внутренний покой и личное пространство. Именно поэтому каждый их редкий комментарий, каждое фото, как глоток воздуха. Настоящего, не срежиссированного, без фильтров, без клише. За эту честность и сдержанность их и ценят, но при этом именно эта честность и становится причиной повышенного интереса. Людям хочется знать больше, им не хватает, они жаждут подробностей. Как прошла свадьба? Где был мальчик рожден? Почему нет ни одной фотографии малыша? Почему нет откровенных интервью?
Почему нет бесконечных сторис из дома, с кухни, с коляской во дворе? Потому что это не их стиль. Потому что они живут иначе. Вспомним, как именно стало известно о том, что они вообще поженились. Это произошло неожиданно, через год после свадьбы. Без предварительных намеков, без фото в свадебном платье, без колец в сторис. Обычный пост, сухая информация. Да, мы женаты. И вот тогда поклонники ахнули, ведь никто не знал, не догадывался, не увидел. А ведь свадьба была, пусть и не с оркестром, но с настоящими чувствами. Узкий круг, тишина. Только родные, только свои, и ни одного постороннего. Так же случилось и с беременностью Дианы в первый раз. Никаких заявлений, никаких фотосессий с округлившимся животом. Она просто исчезла на время из поля зрения, а потом вернулась, с другим лицом, с другим настроением, с материнской нежностью в глазах. И вскоре все поняли, она мама. И снова никакой лишней шумихи. Они никому ничего не доказывали, не спешили рассказать, просто были, просто любили. Может, в этом и есть секрет их силы? Быть, но не казаться, оставаться на экране, но при этом хранить главное внутри. Любить не на показ, радоваться не на камеру. И даже если надулся ветерок и платье легло не так, как обычно, это не повод строить догадки. Это повод еще раз задуматься, почему нас так волнует их жизнь. Может быть, потому что они настоящие, потому что в их молчании больше искренности, чем в чужих громких признаниях. И ведь это не просто красивая пара, это две сильные, зрелые личности, два мира, две истории, которые соединились в одну. И пусть до этого у Ивана были и Камилла, и Алиса, и Вера, и Саша. Все это было до, все это было другим. Все они девушки, которые не просто были рядом, а создавали вокруг Янковского определенный образ. Образ Ловеласа, любимца женщин, наследника актерской династии, который ищет себя. Но рядом с Дианой он другой, более собранный, более спокойный, более уравновешенный. Словно с ней он обрел смысл, не игру, не страсть на один сезон, а ту самую тихую, но мощную любовь, которая не требует доказательств. С ней он стал отцом, с ней он стал мужем. И это не просто статус, это внутренняя трансформация, это выбор. И он сделал его, раз и навсегда. Когда он говорит о ней, голос меняется. В нем появляется уважение, тепло, уверенность и полное отсутствие показухи. «Смысл жизни не в экране», — говорит он. «Смысл в другом». И она это знает. И эти слова, сказанные публично, становятся не просто характеристикой Дианы. Это признание, это исповедь, это откровение человека, который наконец перестал метаться и понял, все, что нужно, уже рядом. А ведь путь у каждого из них был непростым. Диана долго искала себя в профессии. Она не сразу стала известной, ее заметили не сразу. Ее голос, ее лицо, ее энергия – это не то, что бросается в глаза мгновенно. Это то, что проникает глубже, постепенно, без нажима. Она будто говорит: «Я здесь, но если хочешь понять, смотри внимательнее». И те, кто смотрел, увидели актрису, женщину, личность. А Иван, наоборот, сын знаменитых родителей, рожденный под софитами, всегда на виду, всегда в фокусе. От него ждали многого, он должен был быть успешным, харизматичным, талантливым, и он был. Но за этим блеском долгое время пряталась тревожность, поиски, неуверенность. И только с Дианой, как утверждают многие их близкие, он стал самим собой. Потому что рядом с ней не нужно играть, можно просто жить. И когда такие люди выкладывают фото, даже одно, весь интернет замирает. Потому что это не просто кадр, это ключ к их миру, пусть и на секунду, пусть и сквозь щель. Но этого достаточно, чтобы люди начали фантазировать, строить догадки, ставить диагнозы по платью, искать признаки беременности в тенях и складках. И смеяться над этим невозможно,
потому что это цена молчания. Когда ты никому ничего не рассказываешь, все начинают додумывать за тебя. Но сейчас ответ дан: Диана не беременна. Пока нет. И, возможно, она снова исчезнет на несколько месяцев, а потом вернется, и все поймут, что многое случилось. Или не случилось. Потому что в ее жизни главное не говорить. Главное быть. И она есть. Такая, какая она есть, без фильтров, без прикрас, без фальши. И ты узнаешь, если захочешь. Но только тогда, когда она сама решит рассказать. А пока подпишись, чтобы не пропустить тот момент, когда истина снова проскользнет между строк. В следующем фото, в следующем видео или в следующей тишине. Интрига, которая началась с одного снимка, светлого, летнего, почти невинного, вылилась в десятки тысяч догадок, статей, заголовков, репостов. Ветер, платье, живот, казалось бы, такие мелочи. Но разве не из таких мелочей сегодня строится наше восприятие чужих жизней? Один кадр и все. Уже формируются мнения, уже начинается охота, уже звучат поздравления, хотя никто ничего не говорил. Но правда, она оказалась простой, без сенсации, без продолжения, без второго дна. Ветер надул ткань, и все. Но эта история напомнила нам о другом, о том, как мы жаждем чужих чувств, чужих тайн, чужих жизней, как мы перестали верить в тишину, как разучились просто наблюдать, не вынося приговоров, как каждый жест, каждый кадр, каждый взгляд мы превращаем в сюжет, в заговор, в тайну. Диана ответила спокойно, без злобы, без иронии. Она просто показала: все спокойно. Пока нет, для тех, кто волнуется. И в этих словах не только реакция на слухи, в этих словах позиция, почти философия. Не надо спешить. Не надо додумывать, не надо ждать от других того, что они не обязаны вам давать. Жизнь не сериал, не шоу, не хроника событий. Это путь, это чувство, это выбор говорить или молчать, делить или беречь. И она из тех, кто бережет, кто не раздает по частям самое дорогое, кто оставляет главное за кадром. И, возможно, в этом ее настоящая сила и ее магия. Иван рядом, надежный, зрелый, влюбленный. Они идут по жизни вдвоем, со своим ритмом, со своими правилами, своей скоростью. И никто не знает, что у них будет завтра. Может, еще один ребенок, может, новое совместное кино, а может, просто тишина. И это тоже будет красиво, потому что главное не в заголовках, главное в том, что не видно, в том, что хранится, в том, что не поддается анализу, в любви, в честности, в уважении к себе и к жизни. И если ты почувствовал это, значит, все было не зря. Подпишись, потому что следующая история может начаться так же, как с одного взгляда, с одного слова или с тишины. И ты снова будешь среди первых, кто услышит, увидит и поймет.